Для многих людей храп стал привычным сопровождением сна. Но оказывается, он способен вызывать не только беспокойство окружающих, но и довольно серьезные проблемы со здоровьем. Люди боятся, что родственники могут умереть во сне, или сами чаще всего тоже просыпаются от остановок дыхания именно во время храпа. Это состояние называется ночное апноэ. Оно происходит не всегда, но нужно постараться его избежать. Насколько опасен храп и сопровождается ли он ночным апноэ, поможет выяснить диагностика. Называется кардиореспираторный скрининг. Это самый простой и эффективный способ, в принципе, зафиксировать какие-либо остановки дыхания во сне и также провести анализ и диагностику. Крепится он на груди у пациента. Достаточно прост в использовании. Мы его выдаем пациенту на ночь домой. Это пульсоксиметр. Крепится он на пальчик. И еще мы выдаем пациенту канюли, благодаря которым будет фиксироваться уже дыхание пациента. Вот такие канюльки. И непосредственно в носик так вставляются. На основании этого метода врач сможет сделать заключение о том, насколько храп опасен для этого конкретного человека. Были ли у него остановки дыхания во время сна и как это влияет на его самочувствие в течение дня. И какое необходимо провести лечение. Лечение – это изменение образа жизни. Чаще всего у нас есть определенный типаж пациента для проблемы с храпом. Это мужчины в возрасте или женщины, у которых есть избыточный индекс массы тела. Это чаще всего сон с приподнятым головным концом. Можно еще посоветовать сон с увлажнением, с увлажнителем воздуха. Также есть хирургические вмешательства. В тяжелых случаях это СИПАП-терапия, как раз по аналогии лечения пациентов в реанимации, то есть воздух подается принудительно в маску, тем самым предотвращая остановки дыхания. Храп – это не только плохое качество сна, но и снижение дневной активности. Он может вызывать нарушение когнитивных функций, памяти, нарушение эмоционального фона, агрессию, плаксивость. Также может быть причиной раздражительности. Поэтому при первых же признаках храпа идем на прием к врачу-сомнологу. Это новая специальность, такая достаточно узкая, в которой врачи занимаются именно сном. То есть это не только проблемы с храпом, это проблемы с бессонницей, с какими-то затяжными бессонницами, но и также это проблематика храпа. БС Клиник – это многопрофильная неврологическая клиника по лечению заболеваний позвоночника и суставов. Мы находимся по адресу улица Щерса, 54А. Телефон 8 800 505 87 03.